пода выложил 7 рядов. Здесь будет перекрываться. Вот я положил уголок. Надо, чтобы уголок лежал горизонтально. Это можно проверить по уровню. На уголок будет класться кирпич. Так. Но чтобы он не падал с уголка, так, не падал, снизу подставляем доски, чтобы кирпич опирался на доску. Самое простое перекрытие портала — это по уголку. Вот здесь кирпич распилен вдоль по 6 сантиметров. Первый ряд так кладется, а следующий ряд уже идет целым кирпичом. Это сделано, чтобы кирпич не переворачивался. Если его не распилить, то он на уголке плохо лежит. В этом случае или опалубку надо ставить, как я уже показывал, или вот этот ряд можно выложить кирпичом, распиленным вдоль. Здесь мы видим перекрытие уже камина с излучением на 2 стороны. Оно тоже выполнено по уголку. Здесь сваривается вот такая рамка, то есть с 4 сторон. Сваривается уголок, и он, получается, нависает, а его заднюю часть придавливает уже дальнейшая кладка, не дает ему опрокинуться. Первоначально подкладываем стоечку такую из кирпича. Вот также 2 рядами перекрываем по уголку. Дальше уже начнется дымосборник. Ну а это уже каминная топка чугунная.
Здесь портал будем тоже перекрывать уголком. Стенки выложили облицовку, вот вы свариваем под углом. Вот такое перекрытие. Осталось его зашлифовать, сварочные швы, и установить. Вот здесь он уже установлен. На него кладется кирпич, распиленный вдоль. И потом окрашиваем этот уголок термостойкой эмалью, чтобы он не ржавел и не портил вид. Ну, вот он, видно, что он уже на месте стоит и покрашен. Ну, термостойкая краска.